7 столетий прошли, как 7 беспокойных дней. А над черной крепостью по-прежнему воронье. Говорят, что ветра становятся все сильней. Оттого черный ворон у крепости гнезда вьет. С дальних северных стран, которым название как рум, с дальних южных стран, которым название тьма, к нам идут облака и протягивают сотни рук. Белобрысая девка, которой имя Зима. Не ходи рано утром к озерам у Синей горы. Лед их тонок, и в нем, говорят, застывает песня, чтоб весной оттаять. Но погоди до поры. Не ходи туда, пропадешь там весь. Говорят, что у черной крепости волчий вой. По ночам тревожит прислугу и высший свет. Ждут, что скоро заявится к ним молодой герой и спасет от морока. Знаешь, героев нет. Говорят, что княгиня от горя сошла с ума. Старый князь не выходит гостям, потому что стар. Только это сказка, когда впереди зима. Каждый новый день начинается, как пожар. За эпохой проходит эпоха, на сердце мрак. Точно бархатный полог ночи за гранью луны. Я искал дороги, но не нашел никак, потому что они с заклятиями сплетены. За минутой проходит минута, на сердце лед. Мне его не оттаять ни добрым словом, ни днем. Говорят, что зима приходит, она придет и накроет мир серебристым своим огнем. Я пойду рано утром к озерам у Синей горы. И в озера древние голосом постучусь. Я найду дорогу и на чужой земле за дорогу эту сердцем я заплачу.